Всем привет! Вас приветствует интернет-магазин Вековой Восток. Перед вами эликсир Келин от кашля. Эликсир Келин в древней медицине Китая занимает раздел «Высокоэффективные противокашлевые средства». Считается одним из самых популярных. Келин полностью натуральный, изготовлен из отличного растительного сырья по очень древнему рецепту, который был известен еще в династии Тан. Как и любые другие противокашлевые средства, эликсир Келин обладает хорошим отхаркивающим и противокашлевым действием. Может применяться также для детей очень раннего возраста. Келин не производит подавления дыхательного центра, облегчает выведение, разжижение мокроты. Препарат уменьшает спазм, боли. Местно применяется для выведения слизи, имеет противовоспалительное воздействие. По традиционной медицине Китая Келин способствует увлажнению легких, прекращению кашля, выводит мокроту и гной, рассеиванию уплотнений, успокоению духа сердца и уничтожению паразитов. Более с детальным и подробным описанием вы сможете ознакомиться, зайти по ссылочке ниже на наш интернет-магазин. Также ставьте лайки и делитесь видео. Это всегда улучшит вашу карму и поднимет вам настроение. Подписывайтесь на наш канал в YouTube Вековой Восток и обязательно поделитесь видео. Это всегда улучшит вашу карму и поднимет вам настроение.